Глина – это такой инструмент, который объединяет людей, и ремесло не требует никакого языка. Это только руки и твоя фантазия. В сердце Камрата звучит не просто стук инструментов, а дыхание традиций. Здесь, в ремесленной школе, дети разных национальностей учатся создавать красоту своими руками. Молдаване, гагаузы, болгары и другие. Ремесло объединяет их, потому что языc tворчества понятен каждому. În clasa noastră, noi putem să auzim limbi foarte diferite, limba bulgară, găgăuză, rusă, limba română și eu cred că este bucurie foarte mare, deoarece noi putem să lucrăm, putem să fim împreună, să ajutăm unul pe altul. Ben bu yerim izum. Ben binerim unuime. Дядою пек татлы шарапундан. Я разукрашиваю петуха, потому что я их очень люблю, и петух – это символ Гагаузии. Ben bu yerim bu bardağı çünkü Türkiye'de ondan çay içmesi verilir. В соседней мастерской рождаются образы национальных кукол. Здесь встречаются молдавские орнаменты, гагаузская вышивка, болгарские мотивы и русские платки. Каждая кукла как маленький символ дружбы народов, живущих рядом веками. Куклы-обереги, которые мы сегодня делаем с нашими девочками, не только популярны сегодня, они всегда были актуальны. И в любой национальности эти куклы были сделаны. И молдаване делали, и гагаузы, и болгары, и русские всегда делают куклу-оберег в подарок кому-либо. На этих уроках ремесло превращается в мост между прошлым и будущим. Через совместное творчество дети учатся уважать культуру соседей, чувствовать себя частью одной страны. А то, что рождается здесь, куклы, вышивка, гончарные изделия, уже сегодня становятся частью культуры региона. Ben yaparım kukla, sonra ben păștărgeam onu дружкою. Aici eu fac multe păpuși, iar acasă eu am o colecție de păpuși. Я люблю делать кукол, потому что я люблю потом с ними играть. В Камрате ремесло объединяет сердца и народы. Здесь дети учатся не только мастерству, но и дружбе, уважению, общему делу. Когда традиции разных народов звучат в унисон, рождается то, что делает Гагаузию особенной. И, возможно, именно в таких мастерских зарождается будущее Молдовы – живое, творческое и объединяющее.